Хотя, Уже весь белый же был. хотя ну, они все светлые. Синий были. вытащи, синий вытащи. Вот это наш улов Веревку. за сутки. За день, да? За день. А, еще он есть. Ну, вот. Вот так вот. Нормально. Как-то вот так порыбачили. Так, дядя. Дядя, Смотри, да, другой. он лучше, вообще смотри, хоть темнее, некоторые же черные стоят. Ну, он светлый был, да. Да? Да, из-за тени же это. Ну, он помоется, да? Все нормально. Мгм.